Кто из вас знает, какой у нас месяц? В этом месяце? Какой? Благодарение, прославление и поклонение. В этом месяце, друзья, мы воздаем Богу всю славу за весь этот год, за все то, что Бог сделал для нас. И почему именно октябрь, друзья? Потому что в октябрь месяц, дело в том, что 3 года назад, 4 года тому назад, 2 года тому назад, у нас были очень страшные, серьезные проблемы. Из-за быстрого роста нашей церкви начало возмущаться все общество начало возмущаться. Особенно представители основной религии, представители власти. Люди, которые считают, что это позор, чтобы темнокожий вел столько людей. И чтобы самая большая церковь в стране была под главой иностранных миссионеров, которые считают сектой. Поэтому объявили, что Sunday самая большая опасность для культуры и для традиций, и для религии украинского народа. Такие силы выступали против нас, друзья, что я не осмеливаю сейчас перечислять все. Все, о чем можно только думать. Все группы, все силовые органы ополчались против нас. Средства массовой информации, газеты, телевидение распространяли все возможные клевету о церкви. Кого только меня не назвали. Но Господь избавил нас. В то время, когда были люди в силовой структуре или властной структуре этой страны, которые сказали, мы превратим эту церковь в пепел и прах. А этого Сандея мы его вычеркнем в стране. Даже дошло до такого, что Генеральная прокуратура написала уже письмо о выдворении и о закрытии нашей церкви. Уже все, у нас эта копия письма есть здесь в офисе. Что все уже решено. Это уже Генеральная прокуратура страны. Это без поворота. Но Господь помиловал нас. Меня обвиняли во всех возможных грехах. Депутаты и другие, которые защищали меня, им сказали прямо в лицо, вот мы найдем все факты, все доказательства, что он аферист, а потом все, кто сейчас защищает его, вам всем будет стыдно, что вы стали за него. Но до сих пор, вместо чтобы нам было стыдно, то эти люди уже нет, которые говорили эти вещи. Некоторых уже нет в живых, некоторых уже нет в своих должностях. Господь поборолся за нас, и мы спаслись. Мы спаслись. В то время, когда они угрожали, придумывали все возможные обвинения, вы знаете, что Бог делал? Он продолжал расти свою церковь. Церковь все больше и больше возрастала. И я читал однажды Писание, книга Судей, книга Иисуса Навина, и я просто пришло ко мне на сердце, когда Бог всегда говорил Израилю, чтобы сделать, и чтобы поставили памятник. Допустим, когда он вывели Пасху, во время Пасхи, он сказал, утвердите это как праздник во все годы ваши.
как праздник. Славы, благодарение, чтобы люди все во всех народах знали, как Бог Израиля спасает и избавляет своего народа. Когда Он провел их через Иорданскую реку, то же самое. Он сказал, поставьте памятник, чтобы показать весь мир, чтобы весь мир увидел, что я Бог ваш. Я поборолся за вас. Наш Бог поборолся за нас. И те, которые сказали, что пока они живы, что сондея не будет, теперь их уже нету в живых. Потому что Бог предпочитал, что вместо, чтобы моего помазанника не было, лучше, чтобы тогда вас не было живых. Но чтобы мой помазанник был. И октябрь – это не только месяц, который мы утвердили для благодарности и благодарения за церковь. Это месяц благодарения для всех нас. Каждый из нас может думать и подумать о том, что Бог сделал во всей его жизни. За весь этот год подумайте, сколько Бог сделал для нас. Отец, мы благодарим Тебя. Я хочу, чтобы вы присоединились со мной. И чтобы мы поблагодарили Господа за то, как Он спас нас, как Он спасал. Индивидуально нас. Сколько случаев, когда враги могли бы просто уже разорвать нас, но Он им не дал. Нас бы уже не было в живых, но Он спас нас. Давайте поблагодарим Бога. Отец, как пастор этой церкви, я стою в смирении и благоговении перед Тобою. Преклоняю свои колени и приношу благодарность и благодарение перед Твоим престолом, вместе со Твоим народом, вместе со всеми святыми. Приносим хвалу, приносим благодарение, приносим поклонение. За все Твое избавление с 1 января этого года в жизни каждого члена этой церкви. Не которые уже нету в живых, которые вместе с нами начали этот год, но мы живы. Слава Тебе, Господь. Не которые потерпели много скорби, но Ты избавил нас. Слава Тебе, Господь. Как церковь, враги обещали растерзать нас, уничтожить нас, но Ты спас нас. Слава Тебе, Мессия. Всем сердцем, всей душою мы хотим сказать за рост, который Ты даешь этой церкви. За размножение, которое Ты предлагаешь нам. Это честь, это не человек делает это, Господь. Это не я. Я тут ни при чем. Не силою, не воинством, но Духом Твоим, мой Бог. Я смиряю себя перед Тобою, перед Твоим народом. Вместе со всеми мы склоняем наши сердца. Мы склоняем нашу душу и говорим, возьми нас, употреби нас дальше. Мы обещаем Тебе, что отдадим все силы, чтобы явить Твою славу по всей земле. Помоги нам в этом. Возьми наше посвящение, Отец, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Дайте Богу славу. Итак, по этой же причине, по известному нам причине, что это месяц благодарения, поймите, в этом месяце
Мы молимся только одной молитвой. Молитвой благодарения, поклонения, прославления и так далее. Мы не просим у Бога ничего. Мы не молимся, чтобы Бог нам давал что-то, то-то, одно, другое, третье, четвертое. Нет. Мы говорим Ему: Господь, мы только хотим поблагодарить. Даже если у вас нужда возникнет на этой неделе или в этом месяце, если какие-то нужды возникнут, да, послушайте, как нужно сделать. Нужно начинать благодарить Бога за них на период. Допустим, у тебя голова заболела. Господь, ты не говоришь: Господь, исцели мою голову. Ты говоришь: нет, ранами твоими я исцелен. Ты уже пострадал, чтобы я был исцеленным. Поэтому я благодарю Тебя сейчас за мое исцеление. Я принимаю это исцеление и благодарю, что Ты меня уже исцелил на кресте. Спасибо за это исцеление. Допустим, если вам надо молиться за спасение мужа, вы уже молились целый год. Пора начинать просто благодарить Его. Вы говорите: Господь, благодарю Тебя, что Ты уже услышал мою молитву о спасении моего мужа. Благодарю Тебя, Господь, что Ты его приведешь. Благодарю Тебя, Господь, что он сейчас покается. Второе же молитва благодарения. Мы ничего не просим. Мы хотим благодарить за церковь, за нашу жизнь, за наши семьи, за пасторей, которые Бог нам дал. Итак, это есть месяц благодарения, друзья. И мы хотим знать и сказать Богу, что мы признательны Ему за все то, что Он делает и делал в нашей жизни. Откройте, пожалуйста, вместе со мной в Псалом 134 Псалом, с 1 по 10 стихи. Аллилуйя! Хвалите имя Господне, хвалите рабы Господни, стоящие в доме Господнем, во дворах дома Бога нашего. Хвалите Господа, ибо Господь благ. Пойте имени Его, ибо это сладостно. Ибо Господь избрал себе Якова, Израиля в собственность свою. Я познал, что велик Господь, и Господь наш превыше всех богов. Господь творит все, что хочет, на небесах и на земле, на море и во все бездна. Возводит облака до края земли, творит молнии при дожде, изводит ветер из хранилищ своих. Он поразил первенцев Египта, от человека до скота. Послал знамения и чудеса среди тебя, Египет, на фараона и на всех рабов его. Поразил народы многие и истребил царей сильных. Одна из главных причин, друзья, почему Псалтирь был дан нам, это потому что Давид, который писал большинство из этих псалмов, был человеком по сердцу Бога. И вы знаете, почему Бог его назвал человека по сердцу своему? Потому что он был человеком, который понимал, что не только прощение надо выставлять Богу, что Бог достоин хвалы. Он понимал, у него было откровение о том, что самое лучшее и то, что Бог желает получить от нас, это всего лишь одно: восхвалить Его, возблагодарить Его и прославлять Его за Его могущество, за Его добрые дела и за Его милость и за Его величие. Вы знаете, человек вообще-то эгоистичен по своей натуре. Он хочет, чтобы ему дали. Он хочет получать очередное благословение. Он заинтересован больше восполнять свои нужды. Ну, чтобы Бог решил его проблемы. Он мало думает о том, чтобы благотворить Бога, чтобы благословлять имя Господне. Он думает о себе. Но Давид был другим. Он был другой. Он всегда ставил на первом месте слава
i hwala gospodnie. On всегда благодарил Бога. Несмотря на все обстоятельства, куда он попадал, даже когда у него проблемы были, даже когда у него неприятности были, он начинал его молитву восхваление, благодарение. Вот поэтому мы так прославляем Бога в этой церкви. Вот поэтому мы ставим на важное место восхваление и поклонение Господу. Слушайте, друзья, послушайте внимательно. Если ребенок не умеет благодарить Бога за вчерашнее благо Отца, если ребенок не имеет благодарить Отца за вчерашние дары, этот ребенок недостоин получить сегодняшнее благо. Мы дети Отца нашего. Мы получаем столько много благ от Него каждый день. Мы должны осознать и иногда остановиться и говорить: Господь, я только хочу любить Тебя и поблагодарить Тебя. Если бы не Ты, я никто. Если бы не Ты, не дай Бог. Если бы не Бог, не дай Бог. Допустим, многие из нас часто принимаем, как вам сказать, за должное то, что с нами Бог делает, то, что Бог дает нам. Допустим, мы стали сегодня с вами с утра, и мы приняли решение идти в церковь. И мы думаем, что это норма. Это не норма. Слушайте, друзья, сюда. Вчера вечером многие люди легли спать. Точно как мы с вами легли спать. Которые были такие же здоровые, как мы. Которые были не хуже нас ни в чем. Люди, которые являются людьми наших же возрастов. По всему миру легли спать вчера. И вы знаете что? Сегодня они тоже планировали некоторые вещи. Тоже планировали куда-то идти на футбол, или идти в дискотеку, или идти с семьей в парк гулять, или с собакой погулять, или в церковь идти. И многие из них сейчас оплакивают, потому что они не встали утром. Чем мы с вами лучшие? Очень не мудро. И очень, кстати, извините за слово, глупо нам не задумываться о таких моментах. Очень неблагодарно. И очень, кстати, эгоистично. Нам не подумать о том, что если бы не Бог, дыхание прекратилось бы в нашей жизни, в нашей сердца. Вчера на мужской конференции я смотрел во время проповеди, видел мужчина ходит, и он так ходит. Крепкий мужчина. И я и потом разговаривал, что с этим человеком? Энергичный, начальник на заводе, то есть директор, то есть все шло хорошо. А Бог я никогда не задумывался. Ну, как все, живет своей жизнью. Ну, причем тут Бог, у меня работа кушай. Причем тут воскресенье, причем тут служение воскресенье, у меня дача ждет. Но какой Бог? Ну, и на тебе инсульт. И завод ждет. Вернее, завод продолжает работать, но только уже без него. И дача теперь никому не нужна. А должность вообще потерял. Куда ты денешь? Побежим к врачам. Врачи поработали. Уже калека на всю жизнь. Что теперь делать? Вот того Бога, на которого не было времени, когда здоровье было, давай теперь будем искать. Но куда денешь?
Когда Бог держит человека и хранит его в здравии, когда Бог держит человека, защищая его от инсульта, от инфаркта, дает ему здравие, он приписывает это себе. Думаешь, что я такой крутой? Я веду здоровый образ жизни. Боже мой. Настолько мы можем быть неблагодарны. Боже мой, даже стыдно бывает иногда, когда ты думаешь сам о себе об этом. Боже, помилуй нас, прости нас, Господь. И все равно Бог не судит нас за это дело. Не берет и говорит, что ты вообще не благодарен какой, я тебе сейчас после это самое дадим. Терпеть. Милуй. Может быть, дойдет до него. Терпеть. Может быть, поймет. Терпеть. Бог дает максимальный шанс, чтобы, может быть, дойдет до нас. Чтобы вовремя поблагодарить его. Чтобы наше благословение не превратилось в проклятие. Поднимите руки и скажите: Господь, каждый день своей жизни буду осознавать Твои блага. Буду благодарить Тебя за все Твои милости, за все Твои чудеса и благословения на мою жизнь. Я не хочу быть неблагодарным, Боже. Помилуй меня за неблагодарное сердце. За то, что я, Боже, ропщу и жалуюсь вместо того, чтобы Тебя благодарить и славить. Прости меня, Боже. Помилуй меня, грешника, Господь. Измени меня, чтобы я стал благодарным детем. Во имя Иисуса Христа. Аминь. На днях приходил ко мне молодой человек. Что у вас такая беда? Что случилось? Папа умер в 40 лет. 40 лет, такой молодой? Чем помочь? Похорон надо сделать. Что случилось? Слушайте, друзья. Занимался зарядкой. Убегал. Все нормально было. Занимается очень хорошей позицией в банке. Ему никогда, на работа. Вы знаете, некоторые люди превратили работу в их Бог. Слушай, неужели Бог виноват, что Он тебе дал эту работу? Что теперь из-за работы тебе уже не до Бога? Представляешь? Бог тебя благословил работой. Ты теперь прилепился к работе за счет Бога. А на Бога говоришь: мне некогда. Воскресенье даже пойдем в церковь. А я на работу, значит. Теперь Бог говорит: а если? Неужели я ему дал эту работу, чтобы он меня пренебрегал? Скажи: Господь, не дай Бог, чтобы мое благословение превратило в мое проклятие. Слушайте сюда, друзья. Слишком много раз то, что является благословением от Бога, иногда из-за нашего неблагодарного сердца, что мы не умеем расставлять приоритеты, что Бог является превыше всего в нашей жизни. Он номер один, что с ним никто не спорит. Конкурента нет, он вне конкуренции. Вместо, чтобы его ставить, что для меня железно, Бог на первом месте. И его, то, что он говорит, превыше всего в моей жизни. Вместо того, чтобы это делать,
Мы часто принимаем от Бога Его благословение, а потом отталкиваем Бога на второй план. И вы знаете, что происходит в то время, друзья? Тогда благословение становится что? Проклятие. Откройте, пожалуйста, Второе Законие, 28 глава. Второе Законие, 28 глава. Будем считать 47 стих. За то, что ты не служил... Слушайте меня все, да? Если вы слушаете меня, кричите «да». Откройте ваши уши и слушайте внимательно. Это серьезное местописание. Теперь давайте будем все считать вместе. Раз, два. За то, что ты не служил Господу Богу твоему, весельем и радостью сердца при изобилии сего будешь служить врагу твоему, которого пошлет на тебя Господь голоде, жажде, наготе, во всяком недостатке. Он возложит на шею твоею железное ярмо, за что измучит тебя. Вы слышите меня, девушки, здесь? Здесь Бог говорит всем нам за то, что Он благословил человека. Когда человек... Можно здесь, молодой человек? Сюда, иди, пожалуйста. Допустим, Саша, да, тебя зовут? Саша, Бог благословил Саша, дал ему образование. Закончил университет? Гражданская авиация. Университет гражданской авиации. Пилот. Так? Программист, да. Программист. Закончил университет. Бог ему дал образование, дал ему силу закончить. Помогал ему сдавать экзамены, дал ему ум острый. И теперь слушайте, друзья. Может быть, получил работу, зарабатывает. А потом говорят ему, ты будешь Богу служить, то есть хотя бы 2 раза в неделю, будешь ходить в церковь. Служить Богу. Ну. А он говорит, ну, в принципе, ты знаешь, я верю в Бога в душе. А 2 раза в неделю ходить в церковь нет, ну, времени нет. А почему? Ну, работа. Тогда задается вопрос, а эту работу-то кто тебе отдал? А? Бог. И теперь ты заявляешь этому Богу, который тебе дал ум, чтобы закончить университет, работу теперь, где ты зарабатываешь. И когда этот же самый Бог, который тебе дал все то, что ты имеешь, который вообще и жизнь, которую ты имеешь, дал тебе. И саму жизнь тебе дал. Теперь этот же самый Бог подходит к тебе и говорит, слушай, служи мне, ходи в церковь, посчитай меня, поставь меня первым в своей жизни. И ты ему заявляешь, понимаешь, Никодимус, у меня работа, ну слушай, что, Бог что, виноват? Что Он тебя поднял? Слушайте сюда. Вот это, то, что я сейчас рассказываю, это история нашей всей с вами жизни. Мы не ходим на молитвы. Когда ночные молитвы нужно делать. Каждый день в этой церкви у нас ночная молитва. Каждый день. С 11 вечера до 6 утра. Мы говорим, а тебе один день в неделю не иди, а тебе пятницу. В субботу не надо на работу идти. Ты говоришь, ну спать-то надо. А если Бог тебя не даст сон, будешь крутиться по постели еще, будешь мучиться. Если Он даже тебя не даст сон на один день, это еще полбеды. А если Он тебя целый месяц не будет дать спать, и знатворные не помогут. Тогда колокола начнут играться в твоей голове.
Тогда ты будешь готов бежать куда угодно. Слушайте, друзья, сюда. Это история нашей жизни. Мы отмахиваем рукой на Бога, когда Он просит нас что-то делать. Мы его ставим на второй план и делаем вид, что Он не видит. Он ничего простит. Но это не обязательно. Нет, если что-то есть обязательно в нашей жизни, то это Божье дело. Он всегда обязателен должен быть. Кто-нибудь слышит меня? Слушайте, и что Бог говорит в этом местописании? Бог говорит, теперь, это справедливо. Я тебе понял, благословил, дал заработку, дал семью, обеспечил. И я сказал тебе, служи, пожалуйста, мне. Благодарением, радостью, славословием. Благодари, служи мне с радостью и весельем души. Только это я требую от тебя. Вот как Давид, который был человек по сердцу моему. Вот только это от тебя требую. Но ты на меня плевал и делал все, что хотел. И думал, что все это от тебя зависит. Думал, что все это своей силой ты достиг то, что ты имеешь. Теперь пойми. За то, что ты не служил меня благодарением, весельем и с радостью. То, что я тебе все дал, благословение. Это благословение превратится во что? Проклятие. Скажите, Господь, не дай Бог, чтобы мое благословение превратилось в проклятие. И чтобы этого не было, знаете, что нужно делать? Нужно служить Богу благодарности каждый день. Ставь Бога на первое место. Спасибо, дорогой. Что значит благословение, которое становится проклятием? Что это значит? Напишите себе. Что обозначает благословение, которое становится проклятием? 2 Коринфянам, где мы начали, 28 глава, где мы читали, Второе Законе, 28 глава, 47 стих, 48 стих. 48, 47 стихи. Мы сейчас хотим говорить, что значит, что обозначает благословение, которое прекратилось проклятие. Что обозначает благословение, которое прекратилось проклятие. В этом стихе мы видим эту картину очень четко. В 47 стихе мы видим благословение. За то, что ты не служил Господу Богу твоему весельем, с радостью, сердца при изобилии всего. Мы видим благословение в 47 стихе. В чем состоится благословение 47 стиха? Напишите себе изобилие всего. Кто-то говорит, какое изобилие всего? Слушай, ты что, кино? У меня 100 гривен зарплаты. У меня даже еле-еле мы стоим на ногах в семье. У нас так не хватает. Поэтому я и работаю по 2-3 работы. Хорошо. Ты думаешь, потому что у тебя мало зарплаты, значит, Бог тебя не додал. Что-то не додал, да? Не хватает. А что ты скажешь про твоих же ровесников или однокурсники? Слушайте меня сюда. Которые не то, что у них 100 гривен зарплаты, а у них вообще никакой нет. А ты скажешь, вот это как раз я. У меня никакой нет. За что тогда мне благодарю Бога? Молодец. Молодец. А как по поводу твоих ровесники? Тебе 32 года. Им тоже по 32 года. И ты знаешь, на почве работы, слушайте меня все, на почве работы, как и ты, между прочим, они работали и думали, о, нехорошо.
А ты не работай, ты говоришь, у меня нет работы, ничего. Ты жалуешься. А он работал и на почве работы попал в психушку. Кто из вас сейчас знает, что психиатрические больницы у нас в Киеве называется Павлова. Павлова лежат и молодые, и старые. Да или нет? Кто из вас знает, что Павлова лежит и девушки, и женщины. Кто знает это? И мальчики, и мужчины. Кто это знает? Вот. Один из них, как раз, это человек вашего возраста, который имел все, кого-то завидовал, что у меня нет работы, а у него работа, у него все получается. Но только то, что ты не знаешь, это то, что он так наработался, что теперь его машина в гараже просто ждет. Его работа уже, другой уже занял. А он сам проходит лечение, тебе никто это не говорил. Поэтому ты говоришь, а у меня же нет работы. Вместо того, чтобы концентрировать внимание на то, что у тебя нет работы, концентрируй внимание на то, что ты здоровый, ты нормальный. Ты не лежишь в психушку. Ты не попал в аварию, ты не попал под машину. Ты жив! Не важно, чего у тебя не хватает в жизни. Все равно у нас изобилие всего. Изобилие здоровья. Знаете ли вы, что в Киеве сегодня есть люди, которые имеют деньги, но не могут кушать? Я раньше никогда не знал, что такие люди есть на свете. Пока мне не звали, чтобы молиться за них. Люди, которые имеют деньги, миллионеры, но не могут кушать. Не могут кушать. Только воды пьют. И когда они хотят кушать, нужно всю пищу превратить в суп, чтобы пить. Умущение страшнейшее. Мужчина здоровый превратился в рыбку. Рыба только воду пьет. Только рыба воду пьет. Рыбку его жизнь превратила рыбачная. Деньги есть, работа есть, все есть. Слушай, у тебя изобилие всего. У тебя изобилие всего. Есть за что благодарить Бога. Но наша беда, друзья, в том, что мы начинаем обращать внимание на то, чего еще не хватает. А Бог-то знает, что иногда, когда это слишком много хватает, оно может уводить тебя от того, кто их тебе дал. И чтобы это все благословение не превратилось в проклятие, Он тебе еще не дал то, к чему ты стремишься. А то Он тебе даст сейчас, и ты ударишься, и поехали. Пока это все не превратится в проклятие, тогда очнешься. Опять плохо. Будь мудрым. Служи Богу вовремя. Благодари Его каждый день, каждым днем за Его благости, за Его благословение, за все, что Он тебе дает. И не поменяй церковное служение ни за что на свете. Даже если тебе предложат миллион заработать, вместо того, чтобы прийти в церковь, побеги в церковь. Скажи им, вот 10 до часу, я должен быть в церкви. С 2 часов, я буду освобожден будет. Я приеду на бизнес, на работу, на сделку. Но с такое-то времени, это Божье время, я не могу это у него воровать. Или с 2 до 5 я должен быть в церкви. Рынок там, это воскресенье, это продажный день и так далее. Это день самый большой продаж. Да, но с 2 до 5 я должен быть в церкви. Могу с утра идти на работу. Мы не религиозны, мы не говорим, нельзя работать в воскресенье. Можно идти на работу в воскресенье.
но только либо чтобы найти в это же воскресенье время быть в церкви. Вы понимаете меня, да? И что происходит, когда человек поступает как некоторые поступают? Когда получают благословение Божие и перестают благодарить Бога за него. И не благодарят Бога. Благословение превращается в проклятие. Что это обозначает? Об этом я проповедую. Что это обозначает? Что благословение стало проклятием. 48 стих. Человек начинает тратить все, что он заработал, на левое. То есть, если человек заработает деньги, он начинает тратить все на его врага. Поэтому написано в 48 стихе, будешь служить врагу твоему. Поймите, друзья, напишите это себе. Человек, который отказывается служить Творцу с благодарением, радостью и весельем, если человек отказывается служить своего Творца, напишите большими буквами, он, значит, будет служить своему врагу. Напишите, чтобы там было понятно. Отказывается служить Творцу, будешь служить твоему врагу. Алло! Выберите, кому ты будешь служить? А? Давайте будем мудрыми. Вот почему все ребята, кто был на Украине 10 лет тому назад, 95, 94, все ребята, которые бритыми головами, кутушными, но куткими, кожаными кутками, которые на БМВ катались по городу. Вот теперь они служат все в колонии по всей стране. И в лагерях. Не служили Богу, теперь на тебе. Но не только так люди служат врагу. Каким образом люди служат врагам? Следующее. Вроде бы у тебя все есть, но тут же дьявол награждает тебя такой болезнью, что ты занимаешься этой болезнью. Или любой проблемой. Или проблемы с бандитами, или с милицией. Ты будешь крутиться с этими проблемами. Что раньше ты не находил 3 часа, чтобы быть в церкви с Богом. То теперь каждый день вызовы на милиции. Каждый день вызовы на разборки. Каждый день вызовы врачебные. Лишиться надо. Друзья мои, то отказывается служить Творцу, будет служить врагам. Что является врагами человечества? Болезни, проблемы, трудности, неустройства. Вот, когда человек отказывается служить Богу, он начинает служить своим проблемам, неустройствам, катастрофам, болезням и тому подобное. Вот почему Бог нам дал мудрость такую, чтобы 1 месяц выделить Богу. И в этот месяц только благодарить Бога. Только влюбляться в Него вновь и вновь, заново. Только и проставлять Его. Только и благодарить Его. И каждый день, чтобы это вошло в нас. Как дисциплина уже, как образ жизни. Вот что. Скажи, я не буду служить врагу своему. Я Богу буду служить. 48 стих. Будешь служить врагу твоему, которого пошлет на тебя Господь. 47 стих говорит, за то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем и с радостью, с благодарением, весельем. Некоторые люди приходят в церковь. Видят, как люди веселяются, радуются о Боге, а они крутой. Почему? Но бизнесмен. Ну, кто тебе дал бизнес? Ну, недалекий. Хорошо. Потому что ты уже крутой бизнесмен, ты не можешь служить Господу. Хорошо. Станешь простым бомжем. И тогда солидность не будет мешать.
Не дай Бог, не дай Бог, не дай Бог. Не дай Бог! Не дай Бог! Что такое благословение, которое прекратилось проклятие? 48 стих. Это голод. Это жажда. Это и нагота. И недостатки во всем. Недостатки во всем. Что такое благословение, которое превратилось в проклятие? Это железо, железное ярмо на шее. Ой-ой-ой, а ярмо это страшное дело. Скажи своему соседу, ярмо это страшное дело, оно тебе не нужно. Ярмо это страшное дело, оно тебе не нужно. Поэтому служи Господу твоему, скажи ему. Дайте Богу славу. Преклоните вашу голову. Помолитесь Богу и поблагодарите Его теперь за все, что Он делает в вашей жизни. За то, что вы проснулись утром сегодня. За то, что машина вас не сбила. За то, что вы не попали в аварию. За то, что Бог подарил вам такую семью, детей. Служите Ему, благодарите Его за все благости, за все достатки, здоровье, крепости. То, что Он вам дает. За церковь, за пастырей, за слово, за откровение. Ты говоришь, что у тебя муж плохой, а не который вообще никогда не был мужей. Ты говоришь, что у тебя жена такая, а кто-то себя не может найти. Благодари Бога за все, что у тебя есть. И в этом месяце я ободряю всех вас. Только благодарите, молитесь и славьте. И вы увидите больше милости в своей жизни. И весь народ сказал. Если у вас свидетельство, сегодня это служение благодарения, это служение прославления, поэтому у всех, у кого служение, у кого все свидетельства, у кого дали благодарение, придите, выходите за сцену, мы сейчас будем слушать свидетельства. Добрый день, церковь. Я обращаюсь с большим поклоном к Богу. У меня вчера совершилось чудо, которое благодаря нашему Богу, Иисусу Христу, воскресило моего мужа в дороге. Мы ехали до своих детей в Святошино. Ему плохо стало сердцем. Он потерял сознание. Он отключился. Я кричала в вагоне: люди, молитесь, и просила Бога: услышь мои молитвы. Услышь, оживи мужа. У него ничего не владело. Уже вызвали скорую по этому селектору. Люди вынесли на Берестейской его на руках. Пришла скорая реанимации. Его спасали в машине. Сыну сообщили домой. Сын встречал на Святошино. Я благодарю Бога. Бог святой. И Отец Небесный, Святой Дух коснулись. Спасибо. Он ожил, да? Ожил. Сейчас мы всей семьей. А вы в зале находитесь? Да. Встаньте, помашите рукой. Володя, встань. Вот мой. Посмотрите все на этого человека. Я благодарю второе благодарение. Исцеление моего сына Бориса. И они сейчас тоже здесь с семьей и с маленьким ребенком, который... Благодарю. Аллилуйя. Будьте благословенні, церква. Півроку тому на служінні помазання пастор Сандей пророкував, що в залі є людина, яка молиться за психічно хворого чоловіка. Це була я. Я молилася за свого знайомого, який через тривалу алкоголічну залежність набув шизофренію. Тепер ця людина повністю здорова, повністю вільна від алкоголічної залежності і від шизофренії. Слава Богу!
Будьте благословенны, дорогая церковь. Я принесла жертву благодарения 3 числа, вернее 2. Бог привел меня сюда, в церковь, на служение. Но я пришла заранее, служения не было. И я потом думаю, да ладно, приду в другой раз. Эта проповедь касается меня. Ушла домой. Когда 5:30 утра звонок нам с милиции. Вы понимаете, срочно придите в милицию. Оказывается, моя машина выкрали, именно мою машину, попала в катастрофу. И милиция дает мне книжечку Библию, говорит, благодарите Бога, что ваша книжка спасла жизни людей. 3 человека сели в машину, представляете, без капли крови, 3 раза перевернулась машина, и все стали здоровы. Но машина ремонту не подлежит. Слава Богу! Бог восстановит. Я из Кривого Рога. Я 14 лет был наркозависимый, и Бог освободил меня. И когда я начал служить Ему, Он освободил меня от многих болезней, которые считаются неизлечимыми. Я очень благодарен Богу за это. Служите Богу. Это классно и это круто. Здравствуйте. Когда 3,5 года назад сюда приезжал в Киев Осборн, то я еще был неверующий, и через моего друга мне Бог проговорил, если ты поедешь, ты приедешь другим человеком. Я согласился, за неделю назад, уже неделя еще осталась, стал собирать, готовиться, но через конфликт в семье я решил не ехать, принял такое решение. А в эти дни должна была рожать моя жена, и буквально, когда я отказался, она родила ребенка. И мы нормально жили, но в 3 месяца я нес свою дочь, маленькая тогда, только начинал привыкать к ней. Я спотыкаюсь и роняю ее, она ударяется головой об бордюр, и трещина, как потом в нейрохирургии сказали, голова треснула как арбуз, это был диагноз. На 3-месячной голове была трещина 10 сантиметров, я рентген видел. И в больнице она была, в пятницу случилось, тогда я пришел к своим друзьям. Я смотрю, как люди думают, принять Христа или не принять. Мне сказали, ты должен поверить в Иисуса, Он спасет. Я не думал вообще. Ни одного шара колебания. Принял Христа, принял крещение, только моментально. В воскресенье вся церковь молилась за нее. В понедельник уже рентген сказал, врач, что вы пришли сюда, когда жена к ней пришла? Ни одного сотрясения не было, ни малейшего. Аллилуйя, воздайте Богу славу. Да. Но в больнице должны лежать 21 день, если кто знает, с головной травмой. Мы пролежали буквально неделю, ей уже ничего не кололи, все подряд, ее посыпали, простудилась. Я спрашиваю врачей, как лечение, никто мне ничего не говорит. Говорю, что может быть, все, что хочешь. Может остаться с отклонением больной, ненормальной, дурной. Я принимаю решение забрать под собственную расписку. И там все родители вообще с ума сходили, волосы рвали, говорят, ты будешь локти грызть, потому что сам же ты ее не вылечишь. И я пришел домой, и врач-психиатр со мной переговорил, говорит, не будь... Я видел верующих, что потом ко мне все равно приходят лечиться. Я прихожу домой после воскресной проповеди, понедельник у меня выходной, открываю Библию, и Бог мне дает слово. Если хочешь жизнь спасти, то потеряешь. Если хочешь ее потерять во имя Его, то спасешь. Я сказал, ни одного укола, ничего. И сказал, вы поверите... то, что она будет здорова через год, а я верю сейчас. И потом в нашей газете церковной я дал тоже свидетельство. Я так и сказал, мне все говорили, это счастливый случай у тебя. А я говорил, я знаю, в кого я поверил, кого я просил и кто ее спас. Бог исцелил полностью. Аллилуйя. Про кого он рассказывал, это, дочка моей родной сестры. Она абсолютно, здоровая. А теперь мое свидетельство. Я занимался бизнесом, и мы сами с Полтавы. И я ехал на Харьков, и я заснул за рулем. И на скорости 160 км в час я перевернулся. Я 6 раз перевернулся, вылетел в кювет, вылетел через лобовое за 10 метров от машины. И потом прихожу в сознание уже через неделю в Харькове, в нейрохирургии. Всю эту неделю церковь была в молитве и посте. И потом, когда я пришел в сознание, мне абсолютно ничего не делали. Сказали, считай себя счастливчиком. Но я знаю, что это только Бог меня спас. Слава тебе, Господь. Спасибо за все, что ты будешь творить. И что обещал, и за то, кто ты есть. Буду я благодарить, Иисус, спасибо, да спасибо,
Давайте все поднимем наши руки. Давайте поднимем наши руки перед Богом. Будем поклоняться Ему Духа и в истине. Просто оставайтесь на месте. Мы будем молиться, окончательную молитву. Но сначала поблагодарим Господа за Его милость, за Его чудеса в нашей жизни. Скажите Ему спасибо. Спасибо. Спасибо Тебе, Господь. Все, что ты будешь творить, что обещал и за то, кто ты есть, буду я благодарить. Иисус, спасибо, да спасибо, о мой, да спасибо. Благодарю, что свободу мне дал, что за меня жизнь свою ты отдал. О, спасибо, Иисус, спасибо, за все спасибо, спасибо. Благодарю, что свободу мне дал, что за меня жизнь свою ты отдал. О, спасибо, Иисус, спасибо, за все спасибо, благодарю, что свободу мне дал, что за меня жизнь свою ты отдал. О, спасибо, Иисус, спасибо, Давайте поднимем наши руки, Богу, скажем спасибо Тебе, Господь. благодарю, что свободу мне дал. О, мы благодарим Тебя, Господь, Ты отдал. за свободу, которую Ты дал. Возьмите за руки соседа. Мы благодарим Тебя. Возьмите за руку соседа и скажите Богу спасибо. О, спасибо. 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 О, ваши руки. Отец Небес, мы не хотим совершить ошибку неблагодарности. Мы хотим быть как Давид, который имел сердце по сердцу Твоему. И мы благодарим Тебя за Твое обеспечение, сохранность нашей жизни. Спасибо. Господь, мы уходим отсюда. Благодарение за все. Спасибо, что Ты будешь хранить нас. Ты будешь защищать нас далее. Ты будешь обеспечивать нам далее. Слава и хвала Тебе, Господь. Тебе слава и хвала. Пускай
Помазание пребывает на каждого. Твоя сила и величие. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: